Итак, начнем. Выбираем место установки камина согласно проекту дома и нормам пожарной безопасности и устанавливаем центральный фундамент. К основанию придвигаем левый и правый фундамент. Задняя нижняя стенка ставится полусферами в ответную часть центрального фундамента. Футеровка задняя прислоняется к задней нижней стенке. Ставится левая и правая стороны футеровки. Облицовкой левая и правая прислоняются к стенам футеровки. Боковые столешницы устанавливаются на выступающие сферы облицовки. Задняя верхняя стенка вставляется в пазы, образованные задней нижней стенкой и боковыми футеровками. Дымовой зуб ставится на заднюю футеровку между боковыми футеровками камеры сгорания. Задняя верхняя футеровка устанавливается на дымовой зуб между углублениями на задней стенке. Ставим верхние боковые футеровки. Ставим футеровку фриза. Фризовая часть ставится на пазы облицовок. Передняя столешница устанавливается на выступы фриза. Передняя футеровка дымовой камеры вставляется между облицовками дымовой камеры, верхней боковой футеровкой на соответствующей плоскости. Верхние боковые облицовки монтируются в пазы, образованные предыдущими деталями. Передняя верхняя облицовка вставляется в полусферы передней столешницы и своими пазами опирается на боковые облицовки дымовой камеры. Кладем верхнюю крышку и тем самым запираем всю конструкцию целиком. Задвигаем нижнюю плиту камеры сгорания. Сборка завершена. Также возможен вариант с дверцей, которая обеспечивает дополнительную пожаробезопасность изделия.